Так, мы сейчас имеем доповедь Максима Можно стартовать. Так, всем привет, ребят. Как вы уже поняли, меня зовут Максим, и я буду немного рассказывать о запуске успешного платного проекта. Многие измеряют успех разными метриками, но этот проект я привык стать успешным. Я сейчас немного поделюсь с вами своим опытом. Два года назад я даже и не думал о том, что я буду работать в геймдеве, а тем более давать кому-то какие-то советы и выступать перед аудиторией. Но так сложилось, что я купил себе новый планшет, зашел на форумы и начал искать игры, в которые я могу поиграть. Как-то меня занесло в ветку гонок. Там я нашел игру Drag Race 3D. Она на то время выделялась ужасной графикой, убогими текстурами и плохой физикой. Но при этом она практически сразу заняла достаточно высокие позиции в рейтингах. Почему? Человек, который ее делал, во-первых, не хотел становиться на достигнутом. Он выпустил достаточно сырой прототип игры и только потом начал заниматься улучшением. По удачному стечению обстоятельств мы с ним скооперировались. Ребят, вот, расскажу вам вот, причину успеха этой игры, это оказаться в нужном месте в нужное время. Смотрите, два года назад не было ни одной 3D-игры типа драйв-гонки, на Android. Была игра CSR Racing, на то время она была только на iOS. Кроме того, был достаточно успешный проект, который называется просто Drag Racing от Creative Mobile. На волне успеха мы смогли выйти в толпы с настолько ужасной игрой. Ребят, расскажу еще пример, чтобы доказать, что это не случайность, а закономерность такое правило. Давайте взглянем на крупную корпорацию, которую сегодня все знают, любой ребенок ее знает, корпорация Microsoft. В свое время она выпустила достаточно глючный софт. Но этот софт нужен был в то время, конкуренция. Поэтому сейчас она успешна. Еще один пример. Я думаю, все знают игру Traffic Racer. Я очень хорошо с ней знаком, сижу за рынком гонок. В свое время, когда она вышла, в ней не было ничего особенного. Она была простой игрой с тремя игровыми режимами, с пятью автомобилями и всего лишь, ну, всего лишь двумя трассами. Это был рандер на автомобилях. Но ну, было кое-что, что выделяло эту игру среди остальных. В то время был успех жанра раннеры. Они набирали популярность. Subway Surfers и так далее. Temple Run но не было раннера на автомобилях. Не была аудитория, которой нужен был этот проект. Этот проект сразу стал успешным. Вышел стоп, и только после того, как эта, эта игра поднялась, разработчик начал развивать ее. Вы знаете, это хороший путь, так как рынок развивается очень динамично. Если бы мы не вышли, например, вовремя на Android, мы бы не заняли свою нишу, а ее занял бы, например, CSR Racing, который вышел на неделю после нас. C&C Racing также зарабатывает сейчас больше, чем мы, я этого не скрываю, но именно время, когда его не было, позволило нам выйти в топ. После того, как мы вышли, мы начали развивать игру, в течение двух лет мы ее активно обновляем. В принципе, тем же занимается Traffic Racer. Сегодня там 27 автомобилей, прикручена неплохая монетизация, много игровых режимов, игра интересная. Сейчас хочу еще раз повторить. Найдите свою нишу на рынке и займите ее вовремя. Не полируйте игру до блеска. Рынок очень динамичен. Вы как индиразработчик подвержены рискам. Поэтому просто постарайтесь как можно скорее занять эту нишу и только потом полируйте свой продукт. Немножко расскажу про команду. Также с точки зрения индиразработчика я считаю, у меня на слайде написано, много людей плохо. Почему? Ведь вроде большая команда, быстрее работает и так далее. Я сделал для себя этот вывод. Когда лазил по интернету, читал всякие исследования по этому поводу, попал на исследование, которое называется «Эффект Ренгельмана». Возможно, кто-то знает. В 1927 году был проведен эксперимент. Людям предлагали поднимать максимальный вес, который они могут осилить. Предположим, 100 килограмм. 100 килограмм 100% на человека, но в группах по двое на каждого приходилось всего лишь 93 килограмма, а в группах по 5 уже не больше 50. Это можно просто объяснить. Когда вы работаете один, вам не на кого надеяться. Когда у вас команда большая, ответственность можно переложить на кого-то другого. Поэтому я посоветую вам никогда не расширять штат без нужных на то причин. Лучше наймите одного человека, который будет хорошим профессионалом и заплатите ему больше, чем расширьте команду. Здесь также есть формула, по которой можете высчитать средний индивидуальный вклад участников группы. Если вы внимательно посмотрите, то вы поймете, что если группа из 15 человек, которую поставили на одну цель, например, 15 художников сказали нарисовать одного персонажа, то э, индивидуальный вклад стремится к минусовому значению. Это очень просто, люди будут мешать друг другу, перекладывать ответственность, и вы в результате не получите хорошего э, результата. Поэтому идеальный вариант или правильно ставить цели, или просто не расширять команду. А ну, понятно. Что тогда вот такие вот возникали Что там? Что это за такая в то языке? А, а ну, конечно, сейчас. Ну, я говорю, формула, по которой можно рассчитать... Нет, да я... я в формулы, я разумею, а почему там не так, не А, ну это в, ну, эксперимент, который был приведен. Эффект Нигельмена. Можете прочитать про него, можете также прочитать. Социальная лень называется это явление. В принципе, эта формула была выведена в ходе этого эксперимента, в ходе других нескольких, которые мы подтвердили. Ну вот, то есть количество членов сколько ка... Нет, они не зависы. Это формула. Так. Да. Сейчас. Да. Знаете, мы выпустили платную игру, поэтому на рынке Android, на рынке... IOS, в принципе, на мобильных рынках платных игр большая проблема – это пиратство. Сейчас из-за этого так активно развивается free-to-play и падают прибыли разработчиков, которые занимаются платными проектами. Некоторые заигрывают с пиратами, например, Game Soon, если знаете такую игру, там нужно разрабатывать игры. Они сделали достаточно забавную версию, они сами выложили пиратские версии своей игры на форумы, и в них была заложена печа. Когда человек играл в пиратскую версию, он стыкался с проблемой. Пираты слишком активны. И его прибыль падала до нуля. Достаточно интересно. Вы качаете пиратскую версию игры, играете в нее, и пираты разрушают э, весь ваш игровой баланс. То есть выиграть было нереально. Если вы можете такое сделать, делайте. Мы с Василием, э, второй член команды, с которым мы до сих пор, кстати, вдвоем работаем над этим проектом. Опять-таки, причину я объяснил недавно решили, на то время не имели такого опыта и решили делать немного по-другому. Мы решили бороться уже с пиратскими версиями, которые существуют на рынке. Да, с технической точки зрения процесс выглядит достаточно просто. Вы в официальной форме пишете письмо владельцу ресурса, на котором посвящен этот проект. Ну, ва ваша инициативный копии игры, который предлагает бесплатно скачать. В 80% случаев на следующий день приходят извинения, игра удаляется. Ну, что стоит 20 особенно, э, особенно таких опасно, да? Ну, даже не знаю, как это правильное слово. Вы э, тогда сразу пишите хостеру, не вступайте в полемику. Еще очень важно, не бояться припугнуть. То есть вы можете писать кровать, они обычно все выглядят так, э, можете писать им о том, что мы подадим на вас в суд и так далее. Ну, в принципе, процесс сводится к простому. Вы пишете э, владельцу ресурса, если игра не удаляется, пишите хостеру. Насколько это эффективно, возможно, хотите спросить вы. Ну, если вы, вы, вы вычистите две первых страницы поиска в каком-то регионе, то это даст вам порядка 25% повышения продаж в нем. Я, то есть я считаю так, если у вас есть время, есть ресурсы, чтобы этим заниматься, занимайтесь. Если нет, лучше развивайте вашу игру. Это даст вам больший прирост прибыли. Из частной практики, один раз слазил по интернету, читал отзывы о нашей игре и абсолютно случайно для себя наткнулся на официальный сайт якобы своей игры, на котором предлагалось читать ее, естественно, бесплатно, без смс. Ну, вы знаете, как это бывает. А, тогда, мы, когда любопытство мое не позволило мне остановиться, я скачал эту игру, я заметил, что это не моя игра, это игра другого разработчика. То есть под нашим именем рекламировался другой продукт. Кстати, это попадает э, под огромное количество юридических статей, и нам было как-то странное чувство было у нас, скажем так. Мы написали разработчику этой игры, на что мы получили ответ, который вы видите здесь э, на слайде. Э, то есть мы могли вступить в полемику, мы могли спорить, Манайся нервы, могли подать в суд. Но зачем все это делать? Мы с вами любим разрабатывать игры. Поэтому просто написали хостеру, сайт был удален на следующий день. Ребят, Из и советом, если вы выпускаете платную игру, вы постарайтесь первое время проследить, чтобы в вашем целевом регионе не было пиратских версий. Это позволит вам достаточно просто выйти в топ новых платных, а затем подняться, если игра достаточно хорошая, в топ платных. Так, комьюнити, мой любимый слайд. Вы знаете, после того, как вы выпустите свою игру, если вы еще последуете моему совету и выпустите ее не отполированной, люди будут давать вам советы. Ваши группы ВКонтакте, в Фейсбуке будут наполняться аудиторией. Обычно молодые разработчики делают такие ошибки. Они думают, что в их игры играют люди успешные, богатые, умные, как мы с вами. Но, к сожалению, это не так. В большинстве своем в игры играют люди школьного возраста, люди, которые имеют много свободного времени, у которых нет цели в жизни. И в основном эти люди будут давать вам советы. Из частной практики вот скажу, что я, например, с Василием, да, мы очень долго на это смотрели, мы делали фейспалм, просто не хотели с этими людьми общаться. Ну, это типичные переписки в нашем сообществе ВКонтакте, да? Ну, понимаете? Но был один момент, когда продажи начали падать, и мы решили э, сделать то, что обычно разработчики не делают. Мы решили послушать людей. У нас просили добавить заниженные отечественные тонированные автомобили. Мы с Василием немного не являемся поклонниками этого движения, и для нас это странно, тихо и смешно. Но наша целевая аудитория, не стесняюсь этих слов, она любит такие автомобили. И мы послушали их. Вы знаете, дала это подъем продаж в несколько раз. Поэтому не стесняйтесь общаться с этими людьми. Переписывайтесь, слушайте их, несмотря на то, что это школьники. Если просьба повторяется больше 10 раз, вам определенно стоит задуматься над ней. Да. Еще я хотел сказать по поводу операторов. Я забыл по поводу пиратства. Очень важно сразу заняться юридическими делами. Найдите себе юриста, вы инди-разработчик, и вы можете подвергнуться многим рискам. Например, на одной из конференций ко мне подошел человек, который являлся представителем гораздо более крупной компании, которая также занимается гонками. Им не нравилось наше название. Он сказал, что они собираются выпускать игру под таким же названием, и якобы зарегистрировали трейдмарк. Я человек, не сильно подкованный в юридических вопросах, поэтому был немножко подавлен. Ну, знаете, наш юрист после двух-трех дней переписки очень быстро уладил этот вопрос. Перед нами извинились некомпетентности сотрудника, который сказал об этом. И, в принципе, вопрос решился сам собой. Но если бы мы переименовывали проект, это был бы ребрендинг. Мы бы потеряли аудиторию, было бы сложнее его продвигать. Это финансовые затраты. Поэтому, ребята, займитесь юридическими вопросами сразу. Найдите деньги, юристы это очень важно. Многие команды про него совершенно забывают, и когда обдумываются, начинаются проблемы. Воду издателя, хочу сказать. Модель разработчики все сейчас задают практически один и тот же вопрос. Стоит ли нам идти к издателю? Ну, ребят, четкого ответа на этот вопрос Четкого ответа на этот вопрос нет. Все зависит от вашего конкретного случая. Но, если вы сделаете, как я вам советую, и найдете нишу в рынке, проанализируете рынок еще до выпуска своего проекта, то выходите без издателя. Если вы займете эту нишу и выпустите неотполированный продукт, а потом будете его обновлять, вы сможете продвинуть сами. Но если вы в какой-то момент обнаружили, что вы делаете очередной три в ряд или вы делаете э, клон какого-то другого успешного проекта, то вы должны понимать, что сами вы реально это продвинете, это ниша в рынке уже занята. Поэтому идите к издателю. Кроме того, издатели любят измерять метрики. Клон какого-то проекта покажет хорошие метрики, и вы получите должное финансирование. Если вы пойдете с целым проектом, который не отполирован, тем более инновационным, Издателей, ну, издателям он не будет интересен, во-первых, а во-вторых, как я уже говорил, продвигайте его сами. Это намного лучше. Так, теперь я немножко расскажу про то, что мы можем вам предложить. Мы, в принципе, ищем партнеров, и мы готов... Наша команда сейчас очень сильно разрослась. Мы начали работу над новым проектом. Он достаточно крупный. и в связи с тем, что команда большая, а многим из людей делать, как я уже показывал на самом слайде, нечего, мы начали передать партнерство. Мы предлагаем помощь с проектом со стадии идеи. Предположим, вы программист, художник, геймдизайнер, хотя бы звуковик. У вас есть крутая идея, вы хотите воплотить ее в жизнь. Можете прийти к нам, мы выделим вам художников, программистов, геймдизайнеров, всех, всего, всех кого душе угодно, и вы вместе сможете сделать этот продукт. Кроме этого, мы можем вместе успешно запуститься и заработать денег. В принципе, что вам еще надо? Ну, в общем-то, я, наверное, немножко быстро это вычитал, поэтому у меня все, и я хочу, чтобы вы задали мне сейчас вопросы, если у вас есть. Если у вас вопросов нету, или вы стесняетесь, можете написать. Вот мои контактные данные, также мы сегодня на конференции 4 человека из нашей команды. Подходите, спрашивайте, общаемся с удовольствием. Потом мы увидели эту игру, которая не очень хорошо, таким образом. Смотрите, я расскажу, расскажу, да. Познакомился с человеком, который эту игру разрабатывал Василий звали, на этом же форуме, пообщался и стал, как вникать да, это помогал ему сначала тестирование, потом начал заниматься 3D-графикой, сейчас я занимаюсь гейм дизайн. Вот такая вот прогрессия произошла. Ну, то есть, так как мы небольшая команда на этом проекте, каждый занимается немножко всем. То есть, если у вас есть желание то вы всегда можете научиться. Да? То есть этот порог входа действительно достаточно низок в эту индустрию. И второй вопрос сразу. Вот такой торговый марк. Они же торговую марку и каким образом ну, правильно проанализируют ну, То что у вас В принципе, наш юрист есть сегодня. Я говорю, что в юридических вопросах я не особо подкован. Вы можете подойти ко мне, я вам покажу на него и вы сможете с ним пообщаться. Конечно. А стоит за То сколько... есть ну, скажем так. Юрист у нас работает под процентом продаж. Так, там было питание, да? То же самое, да. Трещее питание? Нет. Как это ниша это ну выпадково, было занято, или было занято, как это было формализовано, там, что это выпадковость, как вы ее Смотрите, не говорю. Но мы смотрим на успешные проекты, которые двигают индустрию вперед. И вы стараетесь как-то свою игру с ними связать. Но при этом найти незанятую нишу снова-таки в рынке. Например, как я говорил, трафик рейсер это на автомобилях, такого в принципе не было. Четкой формулы я не могу дать, надо просто держать руку на пульсе, конечно. Ты сказал, что Сан Racing вышли буквально на неделю позже, чем вы. На месяц, на два месяца. На месяц, на два месяца. Мы скажем, вот неделя месяц – это не те сроки, которые можно прогнозировать, что вот мы именно тогда запустимся. Кроме того, вы, наверное, не знали сроки их выхода. Вот эти риски, скажем, если бы CSA Racing запустились бы раньше, чем вы, фактически вся ваша работа, ее можно умножить там на какой-то очень маленький коэффициент, правильно? То есть, этого успеха бы не было. Вот именно так, как бы, ну, не клонируя, ну, скажем, клонируя чужую механику. Как вот эти вот риски можно уменьшить? Смотрите, опять расскажу про CSR Racing, про клонирование механики. Изначально наша игра была, по сути, копией CSR Racing. Абсолютно те же гонки, нажимание на одну кнопку э, для переключения передач. В дальнейшем, э, после выхода, мы решили прогрессировать. Мы переделали игровую механику после того, как CSR Racing вышел. У нас, в принципе, сейчас, если кто-то играл в Need for Speed, Underground, Most test Underground 2, в принципе, в дрэк-конке, где ты перестраиваешься по полосам, есть трафик, и это наша основная фича в борьбе. То есть, если вы видите такие проекты на рынке с большим финансированием, старайтесь выделиться чем-то. Например, там нет русских автомобилей, мы добавили русские автомобили. И российская аудитория к нашей игру Будущее касание? Ну, просто еще у вас целевая аудитория, ну, типа, Колишній з за неватоми. Але при цьому ви випускаєте гри, як ви казали, вона платна була. Тобто ви не очікували там якоїсь профітові реклами, ви чисто сілились на те, що люди її будуть купувати. Але ну, наскільки нам відомо російський ринок він не дуже платє спроможний там куча піратів і всі люблять безкоштовно. Конечно, да. mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Могія, Я снова-таки хочу повторить о том, что <laughs> вы немножко не того ожидаете от своей аудитории. Школьники, например, не умеют ставить APK-файлы с кешем, и они будут покупать вашу игру. Снова-таки, не недооценивайте вашу аудиторию. Еще хотел сказать, хорошо, что напомнил. Вот вы когда вы будете, начинаете работать с комьюнити про комьюнити, не надо стараться захватить весь мир. Попытайтесь сконцентрироваться на одном регионе, как мы, и работать с ним. Для нас это СНГ, потому что мы хорошо знаем э, язык, мы понимаем менталитет, и мы общаемся с людьми. А только потом уже старайтесь как-то расшириться. Вы знаете, забочевающе, у вас нет много людей на комьюнити. Да, пожалуйста. Если можно на такой вопрос ответить, какой у вас где-то процент, вы получаете именно с продажи игры, и какой процент синапад? У нас нет инапов. У нас нет инапов, мы просто продаем игру. Но фактически другие игры в основном инапами монетизируются, этот вариант не рассматривали. Смотрите, в этом то и вся суть. То есть, если CSR Racing ставит игрока перед тем, где он должен заплатить, мы такого не делаем. Вы один раз заплатили, вы играете в игру, наслаждаетесь. CSR Racing во многих играх этого жанра вы э, должны вкладывать игры. И это еще один большой плюс, почему люди покупают нашу игру. Этим она выделяется, этим она особенная. Мы не разработчики, поэтому, если мы добавили бы и на про 6, ну, мы бы стали такими же, как они, можно сказать. Да. А так мы предлагаем игрокам чего-то, что они э, не ожидают ну, что, еще? один Вопрос: сами какие игры играть? Я? Какие да. игры играю? Знаете, мало времени остается играть в игры, если вы не разработчик. Но в принципе. Я сам люблю цивилизацию, пятую вообще по стратегиям. А, ну и, естественно, гонки. Гонки, вот а, Underground, Music Speed. За недавно играл, кстати, игра подшила, я считаю. Так, будущее питание? За сколько часу нашу игру взломали? Смотрите, один вопрос, что думал бы на элементами хорошего Сейчас расскажу. Смотрите, я поводу пиратских версий взлома Вы выпускаете игру, она появляется на плей-маркете, через час она уже на пиратских ресурсах. А, то есть, ну, поэтому если вы работаете с пиратами, ну, боретесь с пиратами, то надо просто найти человека, который будет выслеживать, обновлять страницу каждой В каком-то регионе, Во всем мире вы не сможете попробовать пиратов, <laughs> и этим заниматься не надо. В вашем целевом регионе это вполне хороший игрок. Еще раз по поводу Free to Play. Mm -hmm. Да, смотрите, мы думали об этом, и мы думаем, в принципе, нашу игру в ходе вот такого вот развития довести до какого-то момента, когда э, займемся все-таки бесплатным распространением ее. Просто немножко более хитро прикрутим монетизацию, чем остальные. Э, потому что да, free-to-play рынок он приносит больше денег, э, но на нем сложнее бороться. Мы сейчас набираем аудиторию для того, чтобы потом успешнее выстроить и э, зарабатывать. Как вы продвигали платное приложение? Пока никак. А эта игра, я уже сказал, она не продвигалась совершенно сначала. Она вышла просто на веральс. Потому что ниша э, в рынке, вот, вот эта вот, <гулит> она... Ну как бы... Люди, смотрите, искали игру Drag Racing, да, это известный игра, веки Mobile. Ні, знаходили нашу ігру, вона вроді як Regressing 3D, і вони її скачували і ми росли в топах. Кроме того, російські автомобілі в своє время зробили, конечно. Так, ми відпустимо кліща, великі оголошення на потольці Game Dev Tech, тут зараз збирається переходити. Там помінялися місцями доповіді. Значить, зараз бути Лев Кусакі доповіду. Кіндизайн в не нічого реальність помінявся на Тараса Лесківа.